отлично. Черт, где это я вообще? Ого, ладно, ну чё, у меня есть кровать, можно поспать. Куда бы я поставить? Ну, думаю, хозяин этого дома не обидится, и думаю, он не будет против, если я посплю. Вот я и поспал. Так, надо бы, пожалуй, осмотреться. Кто там? Это свинья. А кто вон там? О, ладно, какая-то ящерица. Думаю, не буду ее трогать. Там мало ли ядовитая. Страшно. Страшно, страшно. Блин, где это я? Где мой дом? Вообще ничего не понимаю. Паук. Ты же не будешь на меня нападать, как те с моего дома? А то вы мне много там хлопот доставляете. Так, думаю, пойду-ка я разведаю зону сейчас. И когда вернусь, не знаю, что же я буду делать. Думаю, надо дождаться хозяина. Надо, думаю, залезть как-то на гору. Отлично, получается. Хоп. Давай, прыгай. Отлично. Хоп. Блин. Ноги болят. Почему здесь все квадратное? Вообще понятия не имею. Где это я? Почему вон там кусок парит земли? Вообще ничего не понимаю. Думаю, ночь спать не надо будет. Ну а пока что я заберусь. Что делать, не понимаю. Отлично. Вот я и забрался. Ой. Лишь бы не заблудиться, то жилище-то не то. Думаю, действительно лучше будет дождаться хозяина. Стоп. Что? Кого? Чьи это коровы? Наверняка это не дикие коровы. О! Это что? Судя по внешнему виду, это уголь, да? Я правильно понимаю? Не знаю. Ну давайте добудем. О, блин, аккуратнее. Ой-ой-ой. Первый раз уголь добываю. Вообще, блин, уже. Видимо, я не стою на месте. Ну ладно. Так, подождите. Это все. Вообще не понимаю, с кем я говорю. Корова с тобой? Что ли? Ой, блин, зачем мне вечно? Ну ладно. Корова с тобой, я что ли говорю? Ой, прости, корова. Стой. Стой, я тебя пожалею. Корова, стой. Ай, блин, а что со мной происходит? Нет. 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 Что со мной произошло? Почему я сам бить начал? Это как-то странно. Ну, там еще корова есть. Думаю, я к ней не пойду. Пещера, в которой, по-моему, тоже уголь. Если я не ошибаюсь, то правильно. Вообще, блин, как дебил уже. Хожу
по улице. С кем-то говорю. Ай, блин. Отлетела в глаз. Хожу как дебил, короче, по улице. Почему? Что? Кем ты? Что это у меня перед носом появилось? Почему стрелки какие-то появились? Где мой нормальный мир? Вообще ничего не ясно. Блин, что поделать одному здесь? Надеюсь, хозяин вернется, и мы с ним будем хотя бы дружить. А то, блин, как-то скучно будет одному жить. А здесь угля много. Нет, мне уголь не нужен. Это же не выживание. Где мой мобила, блин? Когда я ложился спать, все было при мне. Тут а потом просто почему-то ночью в этом квадратном мире. Вообще нормально? Что это такое? Нифигашеньки непонятно, но думаю, в процессе я узнаю. Ой, подниматься, кстати, здесь довольно-таки тяжело. Блин, откуда я пришел? Уже, если честно, не помню. Блин. Ладно, пошлите в эту сторону. Пойду-ка... Стоп. О, что мне делать? Я, походу, заблудился. Блин, с какой стороны я пришел? Я пришел со стороны либо с этой. Жаль, что у меня, кстати, компаса нет. Ой, ё-моё. Надеюсь, меня хотя бы найдут спасатели. Может быть, чё... Блин. Наверное, это мне все снится. Корова, ударь меня, пожалуйста. Стой, вот, подожди. Ударяй. Давай. Слушай, дурик, ты можешь. Ай, походу я уже чуть-чуть того, что говорю с коровами. Почему летает вот этот блок? Что это называется? Ну это по форме блоки, да? Как кубики. Стопы, я тут был недавно играл в игру Майнкрафт. Но только вот я так не развивался. Может быть, это она есть? Точно, я, наверное, сейчас в нее играю. Ого-го. Ладно, блин. Думаю, надо будет осмотреться и